Всем привет! Это фикус наряженный, а мы ремонтируем окошки. Вот такого я вообще никогда не видел. Прям всю раму залепили поролоном. И тут даже. О, ничего себе. Ничего себе. Вот это да. Прям гребенку на уплотнитель поставили. Как нам это надо сейчас будет все очищать. Так. Очень интересно. Как они прилепили только. Так, а здесь вот это зачем, интересно? Внутреннюю раму утеплили. Непонятно. Так, надо открутить. Вот, кстати, вот в ответ на комментарий, за сколько мы меняем уплотнитель. Вот это надо сейчас все будет счищать. Вот этот клей весь. Вот так вот по чуть-чуть вот. Стоит это тех денег или нет? Это все очистить надо, иначе, если не очистишь, когда створка закроется, вот эта клейкая основа остается, и уплотнитель к ней прилипнет. Откроешь створку, а уплотнитель здесь останется. Надо будет потом приезжать, переделывать. Вот надо все это счищать сейчас. Всю эту клейкую массу. Вот так вот.